Красноград наш спільний дім, а тому ми повинні бути гідними господарями в ньому, дбати про чистоту та благоустрій його території. Значна робота в цьому напрямку покладена на комбінат комунальних підприємств, адже саме це підприємство відповідає за таке питання, як централізований вивіз твердих побутових відходів із приватних домоволодінь. Про реалізацію цієї справи в місті укладання договорів та порядок вивезення сміття розповідає директор комбінату комунальних підприємств Лілія Риндіна. Уважаемые красноградцы, все мы хотим, чтобы в нашем городе и после наших домовладений была чистота и порядок. Для этого нужно только одно своевременно вывозить мусор на специально отведенные места. Красноградский комбинат коммунальных предприятий решением исполнительного комитета городского совета был определен исполнительным услуг по вывозу твердых бытовых отходов на территории города Краснограда. Для этого у комбината имеются все возможности. И достаточное количество контейнеров и специализированный автотранспорт. На протяжении последнего года комбинат коммунальных предприятий провел серьезную работу по заключению договоров на вывоз твердых бытовых отходов по частному сектору города Краснограда. На сегодняшний день заключено порядка 1300 договоров с жителями нашего города. Это 30% населения нашего города. Мы проводим вывоз мусора как контейнером способом, так и без контейнерным способом, то есть вывоз мусора по установленному графику и по утвержденному маршруту. Второй способ более приемлем для жителей нашего города и удобен по времени. Для заключения договора необходимо предоставить справку о составе семьи, копию паспорта, копию кода, копию документа о льготах, если человек имеет на это право, а также документы для субсидий для граждан, которые ею пользуются. Специалист нашего предприятия по утвержденному графику осуществляет обход домовладений для заключения договоров на вывоз твердых бытовых отходов. Также можно обратиться для заключения договора в гостиницу «Юбилейная» по адресу улица Ленина, 90, 4 этаж, комната 56. Мы работаем ежедневно с 8 до 17.00. Выходную субботу воскресенье Обращаю ваше внимание, что согласно утвержденных городским советом правил благоустройства города Краснограда, каждый житель нашего города обязан заключить договор на вывоз твердых бытовых отходов. Также на нашем предприятии создана комиссия с привлечением представителей городского совета, а также милиции для посещения тех жителей, которые отказываются заключать договора на вывоз твердых бытовых отходов и складируют мусор в неположенных местах. Напоминаю, что согласно статье 152 Административного кодекса штраф за нарушение правил благоустройства города Краснограда составляет от 340 до 1360 гривен. Обращаюсь ко всем жителям нашего города. Давайте вместе выработаем единую схему вывоза мусора из частного сектора и сделаем наш город чистым и красивым.